утро. Можно идти к маме и папе. Мама! Чё ты вообще орёшь? Еще бы не 8 утра, а 6 утра вообще. Ты шо, задумался, что нам вообще делать? Ты как, что, я популярный блогер, шли снимать, ты мне поможешь. Да я хоть уже поспать 5 минуточек, а потом уже помогу. Ладно, уж могу сам заснять. Я же и так уже умею монтировать. Ребята, а вы умеете монтировать? Вы можете посмотреть, как я умею монтировать. Так, а где мой штатив? Вот же он. Так, вот мой штатив. Включаю, сейчас буду снимать. Всем привет, ребятки. С вами я, Спикермен. Сегодня мы будем делать пирожные. Перед началом видео подпишитесь и поставьте лайк. Ну а мы начинаем. Пип. И нам нужно принести глазурь. Пип. Я принес глазурь. Опа. Сейчас буду снимать. Только надо подготовить место. Вот. Пип. И вот глазурь наша. Вот она какая большая. И еще принесу сейчас Принесу ножик, чтобы резать колбасу эту. Вот и наш ножик. Вот и наш ножик. Все, надо уже резать колбасу. Развинчится. Развинтилась. Ой, я от этого уже в обморок упал. Ладно, сейчас мы будем добавлять его в наше пирожное. А, кстати, пирожное где? Точно, мне надо его испечь. Я несу в тарелочке его. Вот. Сейчас мы в него будем добавлять глазурь. Где моя глазурь? Вот она. Так. Добавляем. Ну, сейчас попробуем. Ням. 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 Вкусно. А где мама? Я уже рядом в комнате. Подглядываю. Давайте посмотрим, где мама. Я иду к тебе. Мама. Что? Это ты так сильно храпела? Нет, это твой Гоша. Это что он так сильно храпит? Пиццу наелся. Ух, я ему сейчас так нахраплю. Гоша, я иду к тебе, я тоже. Ура, длинные макароны, как я и хотел, самые большие. Вкусные какие!
Слышу. Блин, мне пипец. Мне надо идти быстро. Мама, колодка. Мирон, что ты тут делаешь? Знаешь, что ты хочешь? Что? Ты очень сильно храпел. Мне Вика рассказала. В смысле? Ты сам не слышал? Ну нет, конечно. Я тебе сейчас так нахраплю. Фух, ну вот как надо его уничтожать. Вот уничтожайте тоже так же и будете тоже так же. Я уже пошел монтировать видео. Я пойду.